30. если вы вечером с нами, значит, мы счастливы, улыбаемся именно вам, потому что это стартап-шоу Сани и Лавика. Так, и сегодня про ведомое призвище депрессию это рожевого слоника и траблы та фейлы и вины Энрике Глайсиаса. Также про умную бейсболку. Еще помните, что именно в этой студии всего, отвечая на один легкий вопрос, вы получаете много подарков и победителя у нас целых два человека. Ты правда, что будьте... сегодня? Да, я проверила, мы говорим. Мы говорили, мы озвучивали реально Доверяй вот Я теперь ему накажу правду. Mm -hmm. И поехали рассказывать сейчас всем про красавчика Энрике Иглесиас. Энрике Хулеович Иглесиас Народився. Взгляде девы хлопец, вину завжди був на цю турничному віце, вином уже розумів, що він буде або ж співати як батько, або ж просто буде супер После завершения и окончания школы он бросает свои вещи э, в сумку, так знаете, лирически подходит к ней под. Такой а еще Рожевого слоника, который как раз и депресії, его от депрессии, від усіх проблем. так, всех проблем. Это конкурси, была игрушка-талисман. <свят> Просто я так по себе почувствовала. Розовый слоник, розовый слоник. Да, подумаешь, господи, да хоть единорог. В общем, бросает хулио и э, розового слоника, кроссовки, пару джинс, и несколько футболок. А, он меня кинул. <свят> и отправляется в Майами. Для того, mm -hmm. чтобы начать зарабатывать и творить то, что он хочет. Он изнач... И там он спевает в ресторанах. И, короче, он изменяет свое для того, чтобы он не перестал не у батьком батькам, який у той час був дійсно у статусі супер зірки. Омеми, омеми, ти так інше пам'ятаєш ці пісні? Поэтому и Энрике решил себе выбрать псевдоним и фамилию, вернее, выступал под именем Энрике Фернандес. Это ему также еще и не мешало записывать свободное время на студии у друзей свой первый альбом. И вот здесь самое интересное, потому что действительно шила в мешке не скрыть. одном месте все одно, я так же, его харизма проявилась И несмотря на то, что он сын знаменитого певца того времени Действительно его принимает, так сказать, к себе а весь музыкальный Родина, кажется, что еще до Хулио Глэйсиаса Родина тоже была спевочей, А потом Хулио, Энрике, теперь уже Хулио Джуниор тоже спевает Еще у них есть сестричка, которая тоже, возможно, сейчас заспевает Единственное, такая <laughs> семейка, она, конечно, спевоча, танцевальная и ведома. 96-й год приносит просто бомбическую славу и взрывает все чарты планеты именно с диском, который так и называется по одноименному названию Энрике и Вот так. Так. Я повернулся после своей отпуска и хочу сказать, мне меня просто задовбали в Испании как раз его треком "Байландо". как вы також можете дивитися на М1. <laughs> Каждые 5-6 хвилин Байландо! Bailando У наші часи навіть бейсболки можуть набагато стати розумнішими за їх власників. На Кикстартере уже собирают деньги на умную бейсболку, которой можно будет управлять всеми гаджетами. Она также может еще и задавать, например, GPS-навигацию. Я вот спрашиваю, одеваю ее, значит, такая, выхожу реально, блондинка на дороге, да, представляете? Она кузырьком вказывает мне, куда направляться. Нет, я, идет соединение с, с моим гаджетом, и я могу определенно проработать вместе с ней маршрут, куда мне нужно идти, то есть она мне будет говорить, поворачивай направо, Сані стоїть з лівої сторони, поварачує дік ньому обходи. обхід, що страшне. Да. Отже, австралієць Віліал Мілер запустив кампанію по збору коштів на кікстартер. Потрібно йому назбирати аж 148,5 тисяч доларів. І бездротова бейсболка. Це по перше, вона сприймає ваш голос, надає, надаєте їй команди, вона виконує їх. Ну майже як і з гаджетами, взагалі то якщо казати там про Google Now нау, таке інше, але це ж бейсболка. Єдине, що мені не подобається, мені здається, таку бейсболку не можна а, прати ок. В правильной машине. Друзья, настал час вы награды за уважьесть. Заходите на Nescafe. с 1m 1tv и выбирайте правильную ответ. И отремаете чашку тазапаскавая від nescafe три в одному. Вопрос такой сегодня. Какой была заработная плата Марка Цукерберга в 2013 году? Wow. Первый вариант 10 тысяч долларов. Второй вариант 1000 долларов. И третий вариант 1 доллар. И сегодня было очень интересно познакомиться с волшебным человеком, который делает наше настроение еще круче с помощью своего варенья и консервации. Каштановое варенье с кориандром, ананас с перцем чили, киви с лаймом, лимон с имбирем, апельсин с виски, абрикос с ромом, яблоко с розмарином и так до утра. Також мы поспілкувалися с зеркалами, которые традиционно отгадывали наш стартаперский сленг и узнали про такое слово, как «ай палец», «ай фингер». Ну, это что-то из разряда iPad, iPhone. Ну, не, ну, логично. Господи. Собственно, вот прибор. Неправильно разговариваешь там. Ну, э, наверное, ну... Тебе ломают палец. Ай, палец. И уже завтра у нас ждет еще больше новостей, еще больше креатива, еще больше Правда? фана. Да, может, да. только если будете вы с нами и в 2.30 включаете М1 и вместе с хорошей музыкой и умными новостями провожайте этот день. Bye.